свадьбы в один день. И наконец, сегодня сбудется моя мечта, Виталик. <зыв> я объявляю вас мужем и женой. Так, Наташа, объявляю вас мужем и женой. Я <г�> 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 так где я был так долго. Я, не... я на ту свадьбу попал. Так а когда ты будешь? Максимум завтра утром. Три свадьбы, три жены. Це се ж первобратсь ночь. А можна потість? Мені місто про ці так уже снилась наша команда по художественній з гімнастики. І вони усі були согласні на все. Разбудил на самом интересном месте. Вообще-то это моя работа. А то есть ваша работа? Мешать нормальным людям спать? и вообще уже совесть потерял бы. А что, такому интересному мужчине негде ночевать? Давайте познакомимся, я женщина свободная. Зато я женат. Ну, жена не стена, подвинется. Тогда вам придется три стены двигать. Ничего себе! У тебя три жены. Если честно, я сам в <звук> шоке. <звук> Пока. <звук> Сметі нагріз, що сметі дебу. У мене ще три жени. І щоб ніхто не обідився, я не остався ні одній. О, Віталік, а ти куди зібрався? Я в парк. Який парк? Віталік, ти женатий мужчина, надій собі роботу. Так парк – це ж моя робота. А ти вторую роботу знайди. Над вопорко, я загнусь. О! Настя проснулась. Ну, як первобрачна ночь внуків нам наробили. <говори> ну, взагалі, сьогодні Віталік не ночував вдома. Я не поняла. <говори> <говори> Валіра. Ану неси свій ремень! Так спокійно, спокійно, я, щас, я все розкажу. Мене забрали в міліцію. Перепуталися до сторони моє. Всю ночь просидів в обез'янники. Я так голодний. Мама накорми сина. Віталік, мені надоїли твої спектаклі. У тебе є жена, нехай его на тебя и кормить. Всю ночь в обезьянке. Виталик, вынеси, пожалуйста, мусор. Настя, ты что не бачишь? Я занят. Виталик, а где твое обручальное кольцо? Какое кольцо? А, так я же ее снимал, чтобы не потерять. Вот все. О, а, это не то. <говорит> <Трошки> перепутал. <говорит> Виталик, вообще-то верный муж всегда носит кольцо на пальце. Ой, все. А... Настя, ты вообще собираешься меня чем-то кормить? Чем? У нас ничего нет. Вон, сходи за гречкой. Ну, так денег давай. Все, мне мама раньше всегда давала. Виталик, нормальный муж сам должен давать деньги жене. Так то есть же жене, а когда в тебе их три штуки, на всех И, Виталик, у нас не было первой брачной ночи. Я надеюсь, вечером ты будешь полон сил. Ну, понятное дело. Будем, как курс доллара. Скакать без остановки. Все. Ставь кастрюлю, всю гречку. Ай, ладно, потом, дико. – Здрасьте! – Прувет! А ви не знаєте, де взяти гречку безкоштовно? Знаємо, Віталька, тільки вибори вже кончились. Так, грошей немає, а де ж взяти грецьку? Все треба Натася об'яснити, де я був всю ніч. Касворд! Ой, як жінка любить міняти людей. Ну, спів, вийти із дому, як все за жіною. Перед тем, как жениться, треба смотреть не на размер груди, а на каком этаже живы невеста. <р声> <р声> Доченька, привет. Где ты был? В милиции. Мене перепутали з іностранним агентом. Слухайте, я пересидів в обіз'янники. Віталік, ну от що ти вреш? Ну просто за у в умами, Наташа, щоб вона не волновалася. А що це за кольцо у тебе на пальці? Де? Це в пісочні, це знайшов. Бачите, маленьке, я знайшов. Ну, на сюда. <laughs> да и гречки. Гречки? Зачем? Мама очень сильно есть ты хочет. Кажи, пиди до Наташи, попроси в них гречки. Богатые же люди, и не чужие нам. Ну, хорошо, конечно. <laughs> вот, Виталик, здесь разные продукты, на неделю хватит и удачно, жены, все. В смысле, спасибо, Наташенька. Кстати, Виталик, у нас не было первой брачной ночи. Так что купи вина и до вечера. Не вопрос. Вечером будет, как в кино. Полтора часа и спецэффекты. Когда я возьму вину, если в не нема. Ох, а ви не знаєте, де вино взяти безплатно? Знаємо. Можеш подождать, поки мой компот забродить. Спасибо, не надо. Ой. Так, сізната Тамарі, об'яснюй, де я був всю ночь. О! ти у папа грузин, там же ж по-любому вино є. А продукти? Потім занесу. Хе-хе-хе. Виталик, как семенин, долго не протянет. Да-да. Вообще, кажется, что любовь живет три года, не больше. Чего на тебе, Богдановна? Да. Фигня это все. Вот у меня жених был, он как начал свои носки по хате разбрасывать, храпеть по ночам, то вся любовь прошла через неделю. Это, конечно, хорошо, что там живет в загородном доме, но если бы за мной собакой не погналась, то я бы сюда полдня шел бы. Виталий, где ты был? У нас сегодня была первая брачная ночь, а тебя нет. Я там. Милиция. Я знаю был на секретном задании. Откуда кольцо? Для конспирации. Чтоб никто не догадался. Какой ты молодец. Ты даже продукты в дом купил. Ну, вы это цены наши. Даже не наши, купил импортные. Ну, ты умничка. Ну, потому что... Мне для тебя ничего не жалко. Тамара, а ты можешь здесь дать мне вина? Зачем? Да... Папа пить хочет. У нас дома отключили воду. Не пить. Конечно. Держи. Мой папа привозил. Так, а папа? Он же уехал в Тбилиси. Виталик, и не забудь, у нас сегодня первая брачная ночь. Так что, купи свечи и устроим романтический вечер. У -у -у, устроим такую романтику, что в Тбилиси услышат. Свечи, свечи, свечи. Петрович, дай свечи. Ты по-любому есть. Есть. А ты мне что? <реклама> так он не тянуло. Виталик, не надо. Я чувствую, что там вино. От Петрович, ты звук. Ладно. На. Куда? Свечи давай. давай. О! Класс. То все надо. А тебе зачем свечи? Зинок сказала, для романтики. Так может она Хотела не автомобильные, а восковые свечи. Вину отдай. Понятное дело, все восковые. А ну, у меня ж есть. Мама с церкви на Пасху принесла. Вот, Виталик, соображайся. Я думаю, ждут с гречкой. Петрович, у тебя гречка есть? Да ну тебя. О! Виталик так бегает, будто у него три жены. Еленина, а ты бы хотела себе три мужа, а? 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 Нет. Три мужа? Для мене мало. <звук> меняю вино на гріцьку. По Подтягусь курсу. Віталій, ну я же тебе сьогодні вже давала продукт. Да, а, мама просто не наїлась. Добавки пос. Не могу, я маме отказал. Замахался с этой гречкой. Сейчас наконец-то отдам и отдохну. что, Виталий гречку принес? Ну, понятное дело. Я ж добытчик. На. Только не надо перебрать. Ну, вот делайте от бичков, мусора, шелухи и всякой. <как> так, Настя, а где у нас э, свечи? Какие свечи? Необычные. Из-за твоей гречки такие геморрой. Я не понял, у нас все опять верные отключения. Нет, это я специально притушила свет, чтобы создать атмосферу романтики. Виталик, у нас же сейчас будет первая брачная ночь. Виталик, принеси вино и устроим брачную ночь. Принеси свечи и устроим романтику. Настя, а мы зимой зразу со второї брачної ночі почнемо? Ну, в смислі, завтра вже. Віталік, ти більше не відвертишся. Ладно. Це ж у мене буде перший раз, Наверно, надо все на зняти. снять. Иду схожу за камерой. Нікуди ти не пойдешь. И где ты был? Любимая, я тебе сейчас все объясню. И что на этот раз? Совещание? День рождения у шефа. Там на переезде панду поездом сбила. Господи, хоть закусывайте. Вообще-то, Віталік, мы з тобой женаты и ти обязан выполнять свой супружеский долг. Настенька, ну я хочу спать. Запиши долг в тетрадку, я потом отдам. Я просто сьогодні так забігав, все, що... давай туси свечи, потому что, не дай Бог, з истории загоряться, мама нас убьє. меня не посадить, ну потому что это двоеженство у нас в стране запрещено. О а про троеженство? не написано.